Храпите ли вы? Скорее всего, да. Если вы сказали нет, то лучше уточните у партнера, потому что храп будет мешать не только вашему партнеру, но и вам, потому что храп является тихим убийцей. А он таковым является, потому что храп и его осложнение в виде апноэ, а именно смыкание дыхательных путей, будет вызывать тяжелые последствия для других органов и систем. Чаще всего такие пациенты ходят по остальным врачам в поисках каких-то соматических проблем, а именно у них ожирение, повышение артериального давления с утра, головные боли с утра, сонливость в течение дня, частые мочеиспускания. Под этим скрывается чаще всего храп. Золотым стандартом диагностики храпа является полисомнография. С помощью данного метода мы диагностируем степень осложнения от храпа. В дальнейшем мы вас направляем на слип-эндоскопию. Это такое исследование, на котором определяется уровень нарушений, каким местом вы храпите. От этого уже зависит, какое лечение вы будете получать. Либо хирургическое у лора, либо терапевтические методы. В качестве терапевтических методов мы используем СИПАП-терапию. Если у вас есть проблемы со сном, записывайтесь на прием.